Здравствуйте, дамы и господа! Приветствую всех адекватных россиян. Ассаламу алейкум, уважаемые кавказцы. Кавказцы — это грузины, азербайджанцы, карачаевцы, балкарцы, черкессы, кабардинцы, дагестанцы, чеченцы и ингуши. Автохтонные народы нашего Кавказа. Народы, которые имеют свою историю и территорию на Кавказе. Ассаламу алейкум, братья ингуши, братья чеченцы, вайнахи. Я вас всех приветствую. В этом эфире я хотел бы поговорить о краткосрочных и долгосрочных планах, заложенных в осетино-ингушский конфликт, заранее спланированный Галазовым и его бандой в 1992 году. Это этническая чистка ингушей, которая была заранее спланирована Галазовым и руководством Северной Осетии. Хотя краткосрочные и долгосрочные планы, они пересекаются между собой, и мы хотим сейчас обсудить эту тему, поговорить по поводу этих планов, какие они были, что в них было заложено. Я пройдусь по этой теме поверхностно. Я уже долгое время наблюдаю, как осетинский сегмент в интернете постоянно пишет и повторяет о том, что вы что хотите войны, вы что хотите кровопролития, вы еще раз войны хотите, река кровью потечет, ничего не останется ни от нас, ни от вас. И вот эти все значит, дешевые понты, я хотел бы определить, откуда они идут, что они сами по себе значат и вообще откуда у них растут ноги. У этих определений о том, что вы что хотите войны, вы что хотите повторения 1992 года и вот все вот в этом плане. Ну, краткосрочные планы, мы все о них прекрасно знаем. Это этническая чистка, выдавливание ингушей с территории Северной Осетии. Это 70 тысяч беженцев, которые были изгнаны из Северной Осетии с территории пригородного района и города Владикавказ. Об убитых, заложниках, обо всем этом я говорить не буду. Краткосрочные планы были, это устроить этническую чистку по национальному признаку над ингушами, проживавшими на территории, так сказать, Северной Осетии. Хотя ингуши проживали на своей исторической родине. Мы сейчас будем говорить не об этом. Долгосрочные планы какие? Вот мы их сегодня видим уже. Долгосрочные планы — это те, которые при малейшем упоминании об восстановлении территориальной целостности Республики Ингушетия возникает такая истерия с осетинской стороны. Вот мы видим, осетинский сегмент в интернете, в Ютубе пишет на нашем канале об этом. Вы что хотите войны, вы что хотите повторения 1992 года, вот это все провокация. Вот и это и есть долгосрочный план, заложенный в этой этнической чистке, то есть в конфликте 1992 году. Но мы сейчас не будем углубляться в том, что после этнической чистки 1992 года осетинской стороной, осетинская пропаганда создала учебное пособие, где там же говорилось о том, как, мол, якобы это все было сделано для зомбирования осетинской молодежи. Они вырастили целое поколение на этой лжи, где было заложено и говорилось о том, что, мол, якобы какие-то многотысячные, десятитысячная армия, какие-то банды ингушей напали на спящих осетин, как осетины оборонялись, защитили свою родину. Вот это все было написано в учебном пособии. И вот это учебное пособие 26, 27, 28 лет на этом учебном пособии осетинская сторона, пропагандисты, историки, лжеисторики вырастили целое поколение на этой лжи. И вот они зомбированы этим, и они в действительности не знают, что произошло. Что это не был конфликт, что это была этническая чистка, что осетинская сторона заранее все это спланировала, закупала оружие и много-много чего там происходило. Так вот, вот в этих
комментариях, которые пишет осетинская сторона в интернете, в Ютубе. Вот и заложен вот этот вот долгосрочный план галазовской авантюры и его банды. При малейшем упоминании восстановления исторической справедливости, ингушских территорий, возврат пригородного района и Владикавказа, исторической родины ингушей, начинается вот эта истерия. Но эта истерия, она не только в социальных сетях, и вот это все, этот эффект и был заложен еще тогда для того, чтобы при малейшем упоминании ингушами, ингушской стороны своей территории, возврата своей территории, чтобы поднималась вот эта истерия, паника о том, что, чтобы на это отреагировал, естественно, Кремль, что, мол, опять все может начаться, зачем вот горячая точка на Кавказе. Вот этот смысл и был долгосрочный, заложенный. Краткосрочный мы уже поговорили, и знание ингушей с территории Северной Осетии подчистую полностью 70 тысяч человек потеряли свои дома и имущество. Многие находились в заложниках, многих пытали, издевались над ними. Естественно, около 700 человек есть убитых лиц ингушской национальности, около 200 человек, 198 точнее человек лиц ингушской национальности, которые до сих пор находятся без вести пропавших, в списках без вести пропавших. Мы об этом, обо всем знаем. А вот долгосрочная перспектива, она была именно вот такой вот. То есть зомбирование осетинской молодежи, создать книги, литературу, вписать, так сказать, вот этот вот факт самого конфликта, естественно, создать лживый такой образ врагов ингушей, которые напали, значит, на Осетию. Осетины, доблестные осетины защищали свою территориальную целостность. Вот на этом они воспитали свою молодежь, зомбировали ее. И им действительно сейчас кажется, когда они пишут эти комментарии, они действительно так думают, что был конфликт, что он может повториться, что вот это все, вот какая-то кровь может пролиться и все такое. Никакого конфликта не было, это была этническая чистка, заранее спланированная осетинским руководством и руководством тогдашнего Кремля. То есть ельциновской администрации все имели свои цели, особенно свои корыстные цели преследовала осетинская сторона, галазовская сторона. Естественно, таким образом, создав этот конфликт, эту этническую чистку, осетинская сторона избежала от ответа, избежала от того процесса, что должен был осуществиться, исполниться закон о реабилитации репрессированных народов, создавались комиссии, о которых мы уже неоднократно говорили. И, естественно, Галазов избегал эти комиссии, он просто знал, что исполнение этого закона тогда, в 1992 году, он был уже на грани исполнения, что придется вернуть и пригородный район, и часть Владикавказа ингушской стороне. И вот была затеяна вот эта вот авантюра, кровавая авантюра. Но от исторической ответственности еще никого не освобождали, поэтому историческая ответственность за совершение столь кровавого и подлого злодеяния, естественно, лежит на осетинской стороне. И отвечать за то, что произошло, обязательно, естественно, придется осетинской стороне, руководству. Повторение этого конфликта, вот как там пишут, оно в априори, то есть по определению просто не может быть. То есть повторения такого просто не может быть в априори. Почему? Потому что Россия уже не та. Это не та Россия, когда осетинское руководство могло заказать военную технику под видом сельскохозяйственной техники, заказать ее, вооружить осетинские бандформирования, грабить склады, военные склады, и оружие раздавалось населению, оно исчезалось, не было никакой ответственности. К примеру, какой-нибудь российский олигарх мог купить государственную больницу и на ней построить свой собственный особняк и многое чего. В общем, военная техника даже с российских военных частей в буквальном смысле
продавалось как на рынке, поэтому тогда был этот бардак. Сейчас этого нету, Россия изменилась, мир изменился, технологии появились. Ингушетия уже не та, Ингушетия имеет свою государственность, имеет свою конституцию, имеет свою инфраструктуру. Народ уже начал крепнуть, поэтому все это практически невозможно. Нету того бардака, его больше не будет. Российская власть, руководство Кремля больше не позволит такую просчитанную авантюру Галазова и Ельцина, которая была в 1992 году. Это невозможно. Почему? Потому что спецслужбы России, они окрепли, усилились. В общем, закон в России сам по себе набрал силу, конституционное право людей, само государство. В общем, многое стало на свои места, поэтому все это по определению невозможно. То, что мы говорим или пишем там о том, что какая-то может быть там в вашем понимании война, там какая-то начаться, там отсюда пошли люди, оттуда пошли люди, начали стрелять. Нет, такого не будет. Федералы, даже если возникнет какой-то очаг, в случае чего, федералы прямо на корню все это дело остановят, и даже не сомневайтесь в этом. Это однозначно. Поэтому никакого повторения не будет. Но смысл долгосрочно, который в этом кроется, это то, что осетинское руководство при малейшем упоминании о том, что надо вернуть исконно ингушские территории ингушам, сразу же начинает истерить, и все это доходит до Кремля, мол, якобы такое может повториться, вот смотрите, межнациональный конфликт, там опять горячая точка на Кавказе может появиться, все такое, это воздействие своего рода на Кремль и на ситуацию, уйти, так сказать, от ответственности для решения территориального вопроса Северной Осетии и Ингушетии. Естественно, люди тоже, которые пишут о том, что вы хотите повторения, да, рекой кровь польется, они тоже преследуют свою цель. Цель их – это снизить вашу активность в отстаивании своих прав и восстановления, так сказать, справедливости, территориальной целостности Ингушетии. То есть гасить этими байками, сказками, этими выдумками о том, что, мол, вы что хотите повторения, они берут вас на, так сказать, на этот дешевый трюк и пытаются таким образом воздействовать на вас, на вашу психику, чтобы вы перестали вести активную политическую борьбу за восстановление территориальной целостности Республики Ингушетия. То есть это своего рода такая тактика, это тактика на воздействие на вашу нервную систему, моральное такое воздействие. Не поддавайтесь этому, уважаемые ингуши, граждане республики. Ничего такого просто по определению больше быть не может. Поэтому продолжайте свою политическую борьбу, активно отстаивать интересы ингушского народа, Ингушской республики. Вот о чем я хотел поговорить. И еще в дополнение я хотел бы сказать гражданам Республики Ингушетия, всем, кто меня видит, определяйте своих детей, пусть учатся, пусть заканчивают высшие военные училища, учреждения. Нам обязательно понадобятся военные. Если кто-то из вас скажет, мой сын не будет, так сказать, служить России, во-первых, мы находимся в составе Российской Федерации, это во-первых. Во-вторых, он может служить не только Российской Федерации и России, он может служить и своей республике. Главное, чтобы он был патриотом. Вот это главное. Поэтому военное дело, обучение военному делу обязательно пригодится для будущего нашей республики, нашего народа. Поэтому пусть ваши дети занимаются спортом, учатся в вузах, в институтах. И особое внимание надо уделять
тому, чтобы ваши дети, все наши дети, хоть кто-то из троих или из четверых там мальчиков, кто-нибудь обязательно обучился военному ремеслу. То есть закончил какое-то высшее военное учреждение. Нам обязательно понадобятся военные. Люди, знающие военную тактику, люди, знающие, что такое само по себе военная наука. Я на этом прощаюсь с вами. Живите в мире. Всего доброго. До новых встреч.